История Национального университета кораблестроения берет свои истоки в изначальном Открыть города городе Николаеве среднемеханическо-техническое училище, о чем в апреле 1901 года сообщила, Министерство народного... Николаевич, давайте училище нашу работу индустриальной технику имени профессора Тимирязева. На трех отделениях позвонила судостроителям, механическом, электротехническом и дорожно строителям обучается 26-27 учебных году индустриальные техникум реорганизуется в корабле с расширением учебной базы и увеличением сроков обучения с 3 до 4 лет. 1929 год ознаменовался объединением Николаевского кораблестроительного техникума и Николаевского рабочего техникума. Этот союз получил название Николаевский машиностроительный институт. А уже в 1930 году, после объединения судостроительного факультета Одесского политехнического института, Николаевский машиностроительный институт переименовался в Николаевский кораблестроительный институт всесоюзного судостроения. войны в составе института действовала 21 кафедра. Работали 94 преподавателя. Обучалось почти 700 студентов. Большинство преподавателей и студентов ушли на фронт. Имущество и 44 человека преподавательского профессорского состава были эвакуированы. Анна Драгань, Сталинград, Киргизия. Со войны После освобождения Николаевский кораблестроительный институт возвращается в родной город. И уже в октябре 1944 года начинаются занятия. Параллельно ведутся восстановительные работы, которые закончились в 1947 году. В 1946 году на базе выдающихся кафедр института создается аспирантура. Научной работы занимается 12 кафедр института в эти годы выполняется более 80 научно-исследовательских работ. Николаевский градостроительный институт имени Адмирала Макарова награждается орденом Трудового Красного Знамени за заслуги в подготовке инженерных кадров и достижения в развитии научных исследований. 17 мая 1971 года в Парке Победы состоялось торжественное открытие строительства нового корпуса «Института» и сожжение 13-этажного здания студенческого общежития. 1994 год. Кабинета Министра Украины Николаевский кораблестроительный институт имени Адриала Макарова переименован Украинский государственный морской технический университет. Тогда же университет получил наивысший четвертый уровень аккредитации, что давало право самостоятельно создавать новые структуры, научные и исследовательские работы, формировать фундаментальные исследования. 25 марта 2004 год. Учитывая общегосударственное и международное признание развития университета, его значительный вклад в развитие образования и науки, университету присвоен статус национального и указано именовать Национальный университет кораблестроения имени адмирала Макарова. Весь нынешний Черноморский военный флот был создан на создательных заводах Николаева. Судьба кораблестроительного образования неразрывно связана с судьбой судостроения Николая. Питомцы университета, инженеры различного судостроительного профиля, кораблестроители, судовые машиностроители, электрики, экономисты работают на судостроительных заводах Украины, России, других стран, в самых разнообразных предприятиях, управленческих и властных структурах. Сегодня в Национальный университет кораблестроения имени Адмирала Макарова, ведущее высшее учебное заведение в Украине, в структуре которого институты, факультеты, филиалы, учебно-консультативные пункты, центр доузовской подготовки, морской лицей, издательство празднуют свой славный юбилей. И мы рады приветствовать и поздравить всех гостей, прибывших на юбилейные торжества. Руководство области и города, профессорско-преподавательский состав, работников вуза, Студентов нынешних и прошлых лет всех почетных гостей с замечательной датой в жизни Национального университета кораблестроения имени Адмирала Макарова 90-летием со дня основания. ректора Национального университета кораблестроения Рыжкова Сергея Сергеевича. Дорогие друзья, коллеги, дорогие гости, Вы знаете, для меня очень важным, это для нас большая честь, поэтому я вам за это очень благодарен. Я думаю, для того, чтобы охватить всех, надо было таких 3-4 зала. Но, к сожалению, это невозможно, поэтому наши праздничные мероприятия мы будем продолжать в течение следующих недель. Студентов ждет дискотека в Иллюзионе 26 числа. Также будут торжественные собрания и совещания у нас по институтам, факультетам и в наших институтах и филиалах в других местах. Еще раз вам большое спасибо за то, что все пришли и со славным юбилеем нас.